Выход на лед всего 50 рублей, гласит табличка. Платный каток находится во дворе дома на Власихинской, 81, и уже не первый год является чьим-то бизнесом, говорят люди. По их словам, управляющая компания якобы без согласия жильцов сдала объект в аренду частному лицу. Почему каток залили во дворе многоэтажки и за что берут деньги, люди не понимают. Ведь у катка даже нет раздевалки, детям приходится перебываться прямо на морозе. Я считаю, что он должен быть бесплатным. У каждого родителя, мне кажется, у детей, у взрослых есть свои коньки. Они пришли бы и покатались с удовольствием. А не каждый может позволить себе, если, например, семья из троих человек, заплатить 150 рублей. Это очень дорого. Впрочем, мнения жителей разделились. Некоторые не видят ничего плохого в таком виде бизнеса. Я считаю, что это же тоже затратное дело, так как и вода, и свет, они оплачиваются. Кто-то же должен за это платить. Представители управляющей компании пояснили, что каток работает совершенно законно. По их словам, он официально сдан в безвозмездное пользование частному лицу, причем с согласия самих жильцов. Есть даже протокол общедомового собрания, на котором большая часть жильцов 81-го дома якобы высказалась «за». Причем сами жильцы, как выяснилось, знают об этом почему-то не все, а свои фамилии в том самом протоколе, который размещен на сайте компании, найти не смогли. Управляющие компании не понимают, в чем проблема, ведь плата за лед самих жителей, уверяют, не взимается. Этот каток относится к этому дому, и они ходят бесплатно. А с остальных, потому что это плата за воду, за А там как показывают как? Прописку ребенок или как? Ну вот этого, к сожалению, я вам не могу сказать. Я иногда хожу, но там иногда собираю деньги, иногда нет. А ты сам лично платил, отдавал денежку? Да. Сколько? 50 рублей. Как поясняют юристы, если жильцы не согласны с работой платного катка, то они могут подать в суд. А пока жители боятся, как бы детскую площадку возле дома тоже не отдали в безвозмездное пользование. Валентина Аскерова, Алексей Фризин. Наши новости.